Андрюх, иди сюда. Ну, Что, ну, блин, что ты хотел сказать? здравствуйте, А, дорогие наши друзья. Дозвольте нам, печникам 50 РУС из Софрина, представить вам нашу новую работу. Камин под лестницей расположенный. Как идея очень-очень выгодный. Дизайн этого камина и техническую часть мы разрабатывали вместе с Михаилом Михайловичем Гурьяновым, ныне ушедшим, к сожалению. Очень хороший человек был. С 95-го года мы были вместе. Вот, он мне помог разработать техническую часть, потому что тут очень-очень интересная конструкция получилась. Ну, два печника, как говорится, долго-долго спорили. В результате получилось это чудо. Отапливающееся 70 квадратных метров площади. У нас тут для дополнительно, чтобы не грелась лестница, мы сделали отсечку от нее на высоте от лестницы 25 сантиметров, проложено внутри вермикулитом. Дальше мы сделали с Михалычем дровник, чтобы это все не перегревалось. Но получилось у нас, как бы, во-первых, использовать этот дровник можно как сушильный шкаф, потому что вот эта стенка греется у нас, а остальные стенки, они у нас холодные. Но дрова посушить, и если сделать здесь полочки, то можно сделать, чтобы сушить зимой обувь. Дальше у нас все печники знают, насколько сложна задача вывести из такого камина труб, какой бы он ни был, железный, кирпичный. Это основное — вывести трубу. И мастера меня все поймут. Здесь труба сделана из топки Промо 700 Метагрупп. Сделана она под наклоном 120 градусов в кирпичную трубу. Там за стенкой стоит кирпичная труба. Использовано, к сожалению, здесь изначально планировались изразцы, но пришлось обойтись плиткой. Керамомараций. Использована серия, использована Веченце, декоры Петух и все остальное. И если кому интересно, он может у нас взять проект. Ну, за Толику Малую мы отдадим с Виталиком Геннадьевичем. Короче говоря, если кого интересует подобного вида проект или что-то поинтереснее, мы всегда к вашим услугам. Печники 50 РУС Софрина и Зарубин Андрей, дизайнер по каминам.